год под новогодней сияющей разноцветными огнями елкой собралась шумная детвора. Дед Мороз открыл свой волшебный мешок и начал раздавать подарки детям. Вот увидишь, Миша, к нам тоже на Новый год прилетит Дед Мороз с подарками. И каждый чего-то чудесного ждет от нового-нового года. Я очень хочу, чтобы Новый год поскорее наступил. Может, я спою? В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Дедушка, нам звонят. Сейчас, сейчас, внученька. Здравствуй, Дедушка Мороз и Снегурочка. Здравствуйте, детишки. Мы приглашаем вас на елку. Обязательно будем. Вот только соберем мешок с подарками. Мы будем ждать вас на новогоднем празднике. А теперь пора к детворе на елку. Заждались они нас с подарками, дедушка. Полетели. Свободные все нашли. С Новым годом поздравляем и на праздник приглашаем. Сказки лучшие на свете приглашают наши. Сегодня
зеленый звенок. Будто зимний лес попали, все кругом белым-бело. Потолка снежок слетает, золота не шура, елка бьет не металь, дождь на ней серебро. Давайте позовем его. Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз!
лесу. На лозу трудно будет очень найти тропинку в лесу. Я не люблю веселых плясок и новогодних ярких масок. Веселящихся ребят люблю, когда вокруг все спят. Спят, спят. Что ты ночь тут натворил? Ты зачем всех успел? Меня, наверное, дети знают. Звездочетом называют. Спать я вам не разрешаю, на игру всех приглашаю. Тебя выдумал звездная страна, снится мне издавна, снится мне она. Выйду я из дому, прямо за пристанью бьется волна. Ветреным вечером смолкнут крики птиц, звездный замечу я свет из-под ресниц. Тихо навстречу мне выйдет доверчивый маленький принц. Самое главное — сказку не спугнуть. Миру бескрайнему окна распахнуть. Мчится мой парусник, мчится мой парусник, мчится мой парусник в сказочный путь.
что, внучка, поехали. Поехали, дедушка. Скоро у ребят праздничный утренник начнется. Успеем как раз к началу. Расскажу я вам, друзья, как спешил на праздник я, а вы мне помогайте, за мною повторяйте. Остановка Танцевалкина.
чу-чу, паровозик на ладони, чу-чу-чу-чу, паровозик на ладони, он бежит, качается, он не старается. Таки-таки-таки-таки, о! Давайте, за ручки. Вернулись в детский сад. Ну что, ребята, вы мне рады? Да! Что это наша елочка такая грустная стоит? Дедушка Мороз, мы же забыли зажечь огоньки на нашей елочке. Непорядок. Ту оплошность мы исправим. Елку мы заставим. Exactly.
тики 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 так так так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики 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 так так так. Тики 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 так так так. Часики идут, часики идут, часики лениться не дадут. Тики так, тики так. Но без часиков никак. Тики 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 так. Осталось несколько минут, часы 12 раз пробьют. Давайте вместе мы считать. Но почему часы молчат? И стрелки нынче не идут. Да что же приключилось тут? Ребята, что приключилось? Стрелки попали часов. Да как же так? Что же нам теперь делать? Дедушка Мороз, да. Как мы теперь узнаем, когда наступит Новый год? Не расстраивайтесь, ребята, у нас еще есть время. Мы найдем, поищем эти стрелочки. Пошли, Снегурочка, искать стрелочки. А здесь нету под стульчиком? Здесь нету. А здесь нету стрелочки? А здесь нету стрелочки? Я знаю. Нет, дедушка Мороз. А у мамы там нет? Нет. А у папы в карманах нет? Нет. Под елочкой. Что творится, но куда такая?
серенький кусок, я сегодня планирую. Ой, лисица убегает. Даже трава выросла. Мама. Дед Мороз, да. А ты присядь, отдохни, а наши дети расскажут тебе стихи. С удовольствием. Ребята хотят научить тебя танцевать. Танцевать. Ребята, становитесь. Научите. Становитесь. Давайте. Здравствуй, Новый год.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Здравствуй, Новый год! Ooh.
тебя. Есть хочу. Мы столько времени идем. Ты говорил, что по пути харчевню мы с тобой найдем. Ты обманул меня опять. Придется, видно, голодать. Лиса, не стоит унывать. Кого-то вижу я вдали. Сюда идут. Кажется, их двое. Дружочек, встань мне в молитву. Базилию, ну что с тобою? Ведь это стрелки. Ими мы свой голод вряд ли утолим. Мы любим мясо. А металл с тобой мы, видно, не едим. Но у меня возник друг план. Прошу простить вас за обман. С тобой мы стрелки закопаем и потом воду слегка польем. И вырастут часы большие, а может быть и золотые. Вау! Подождите, подождите! Лиса, Алиса, кот Базилия, не закапывайте наши стрелочки! Ну, как же мы без них встретим Новый год? Подождем, подождем.
спасибо. Спасибо вам, добрые сороки. Поспешите. Поспешите, а то опоздайте. А мы продолжаем наш праздник. Как хорошо, что все хорошо кончается. Стрелочки стали на свои места. Зима за осенью, а за весной лето. Неужели стрелочки опять взбунтовались? Пойду посмотрю. Снегурочка, посмотри, что же там такое. Что-то я нашла. Дедушка Мороз, это ты, наверное, приготовил нам сюрприз? Давайте не знаю, стрелочки на месте. Помогай, внученька. О, ребята! За ваши старания, за ваше умение приготовим вам подарочки. Самого лучшего, здоровья, мира, любви.
Счастья вашим детям, чтобы они вас только радовали, никогда не огорчали. Спасибо. Спасибо. Я летел на крыльях ветра много тысяч километров, над замерзшими морями, над лесами и полями. Я спешил, ребята, к вам, моим маленьким друзьям. С Новым годом поздравляю, счастья, радости желаю, светлой жизни 100 годов и здоровья 100 пудов. Ничего нет интересней, чем в такой вот день чудесный, зимней праздничной порой, повстречаться с детворой. С Новым годом всех поздравить и всем вместе праздник справить. С наступающим Новым годом!